Всем привет! Сегодня мы будем делать слайм без клея и без тетрабората. Для этого мне понадобится мука. Кладу 4 ложки. Это слайм от подписчицы. Ой, рассыпала немножко. 4 чайные ложки с горкой муки. Далее жидкое мыло на глаз. Не знаю, сколько на глаз надо добавлять. Где-то около 4 кликов добавила. Пенка для бритья или какой-нибудь другой мусс. Тоже на глаз. Вот так вот. Далее краситель. Так, здесь у меня есть, нет? Можно, конечно, и без красителя, но я сделаю, наверное, голубой. Не попался? Немного перламутрового голубого. Кстати, красиво. Видите? Немного перемешаю. Не буду портить пенку. Гель для душа также на глаз. Все это хорошенько перемешиваем. Если муки будет недостаточно в этом рецепте, можно будет добавить. Вот. Даже не знаю, надо еще муку, нет. Смотрю, он такой пушистый, прям как флаффи слайм, знаете. Это из-за пенки. У нас вот такой получился. Попробовать его взять в руки или как, я не знаю. Давайте попробую. Вот, смотрите, как. Вот. Начнем его разминать. Если что, добавим муку, в принципе. Мне он так нравится, что он такое облачко. Конечно, прилипает, но что теперь? Он же без клея. Хотя многие с клеем прилипают. Вот, начинаю его разминать, но боюсь, что он осядет. Вот такой он. Очень хрустит. Очень классно играться с ним, пока он такой весь с пеной. Пока пена не осела. Вот она уже начинает оседать. Маловато муки, конечно, здесь. Можно попробовать, конечно, помешивать и так. Смотрите, я теперь не отмоюсь, наверное. Он теперь стал тянуться. Пена ушла. Красивый оттенок у слайма. Можно дать немножко просохнуть, чтобы он вот так вот не лип. Либо добавить муки, но он не будет тянуться. Я все-таки выбираю, чтобы его мешать. Мне очень нравится такие слаймы мешать. Вот такой он. Если вам понравился такой рецепт, ставьте лайк. И всем пока!